Игровые контроллеры компании Sony давно стали эталонами качества в сфере мирового гейминга. Начиная с середины 90-х и по сей день, знаменитые DualShock остаются самыми удобными и технологически продвинутыми устройствами для взаимодействия с миром видеоигр. Многие пытаются повторить успех мирового гиганта, создавая совершенные виды геймпада, стараясь заполучить свой кусок рынка. У кого-то это получается лучше, у кого-то нет. Тем не менее, даже знаменитый конкурент японцев в лице Microsoft не может отвоевать у Sony лидирующих позиций. Сильнее всего это заметно в нынешнем поколении консолей. Несколько лет назад DualShock 4 был назван самым лучшим игровым манипулятором в истории. Вывод, сделанный на основе многих тестов и отзывов со стороны игроков. Но мне сегодня хотелось бы несколько углубиться в историю и рассказать вам о том, что послужило основой успеха геймпадов Sony, а также рассмотреть все их варианты. Многие уже в курсе, что первая PlayStation появилась на свет благодаря фирме Nintendo, сделавшей не очень дальновидный шаг и разорвавший контракт с Sony в тот самый момент, когда тестовые образцы проигрывателей компакт-дисков для своей новой игровой системы уже были готовы. Не ведая того, Nintendo вырастили себе самого опасного конкурента. Ведь Sony вместо того, чтобы отменить бесперспективную разработку, решили доделать дело до конца и выйти на рынок видеоигр своими силами. Однако ни одна консоль не может быть полноценной без хорошего игрового манипулятора. А его как раз у Sony и не было. Решение было простым. В отместку Nintendo компания взяла за основу своего игрового манипулятора геймпад популярный Super Nintendo, изменив его до такой степени, чтобы ни у кого не было возможности предъявить авторские права. Набросав несколько тестовых макетов, дизайнеры Sony разработали концепт совершенно нового, не похожего ни на что ранее существовавшего, удобно лежавший в руке за счет двух длинных рукояток и имевший на борту куда больший набор кнопок, нежели можно было и встретить в каком-либо другом геймпаде. Так на свет появился знаменитый PlayStation контроллер под серийным номером SCPH-1010. Впоследствии контроллер подвергся нескольким незначительным модификациям, одна из которых теперь есть и у меня. Данный образец имеет номер SCPH-1080, отличается очень удобным хватом и доступом ко всем органам управления. Несмотря на свою кажущуюся простоту, до сих пор имеет самое оптимальное число кнопок, даже по сравнению с современными образцами. Но как вы можете видеть, на нем нет тех самых знаменитых аналоговых стиков, без поддержки которых сегодня уже невозможно представить ни одну современную игру. Аналоговые стики к данному геймпаду добавили несколько позже. В середине 90-х мировая игровая индустрия стремительными темпами осваивала новый, доселе невиданный формат 3D, а для управления персонажем в третьей плоскости стандартной кнопочной раскладки уже не хватало. Первыми это поняли в Nintendo, оснастив контроллер своего нового Nintendo 64 одним аналоговым стиком, которого поначалу вполне хватало. Чтобы не отставать, Sony решили поставить в свой геймпад сразу два подобных устройства. Как показала история, данный ход оказался весьма дальновидным, ведь для полноценного управления игровым персонажем в некоторых играх одного аналога было мало, а вот два до сих пор считаются стандартом. История аналоговых контроллеров Sony началась в 1996 году. Свет увидел PlayStation Analog Joystick под серийным номером SCPH-1110. Приличный в своих размерах геймпад содержал в себе не только стандартные клавиши управления, но и две аналоговые рукоятки, ранее использовавшиеся в аркадных автоматах. Стоит отметить, что на них также присутствовало несколько дублирующих кнопок управления. Помимо этого, контроллер обладал двумя режимами, мог повторять цифровой ход клавиш или работать в качестве аналога. Но просуществовать этому устройству суждено было недолго. Весьма интересный дизайн и солидные характеристики погубила высокая цена и малое количество поддерживаемых видеоигр. Ведь в те времена далеко не все разработчики создавали свои проекты под нестандартный стиль управления. Тем не менее, начало было положено. Уже в том же 1996 году Sony представили общественности свою новую версию аналогового контроллера под названием Dual Analog под серийным номером SCPH-1150 в Японии и SCPH-1180 в Америке и Европе. Устройство имело уже более скромные габариты и походило на видоизмененный оригинальный PlayStation контроллер. Две аналоговые ручки расположили точно под большими пальцами. Также появилась кнопка их активации. На 1,5 см стали длиннее ручки. Увеличился размер шифтов, нижние из которых R2 и L2 обзавелись небольшими ребрами для более четкого удержания пальцев. Геймпад поддерживал 3 режима работы – цифровой, аналоговый
и эмулятора. Последний копировал особенности управления PlayStation аналог джойстик, но по отзывам фанатов не настолько хорошо, как хотелось бы. Помимо этого, для более реалистичного взаимодействия с игрой в корпус Dual аналога были установлены два вибромотора. Правда, сделали это только для японской аудитории. Во всем остальном мире контроллер не поддерживал данной функции. Концепция Dual аналог стала настолько популярной и удобной, что Sony решили более не отходить от стандартной раскладки и начали дорабатывать свой успешный продукт, с учетом всех плюсов и минусов. Так вскоре свет увидел знаменитый DualShock SCPH 1200, вышедший в 1997 году. Несмотря на, казалось, большую схожесть со своим предшественником, новый контроллер Sony имел ряд заметных отличий. Первое – измененный дизайн аналоговых стиков. В Dual аналог они были полностью резиновыми и вогнутыми внутрь. DualShock их сделал из пластмассы, положив слой резины в местах соприкосновения с пальцами. Помимо этого, сами подушечки стиков стали выгнуты наружу. Вернули к своему стандартному размеру и рукоятки, ну и конечно же каждая модель нового контроллера оснащалась функцией вибрации. Следующий шаг Sony сделали в 2000 году, выпустив две свои новые приставки – уменьшенную модель PlayStation под названием PS1 и консоль следующего поколения PlayStation 2. Каждую консоль укомплектовали новыми контроллерами. Младшая модель получила DualShock SCPH 110, старшая – DualShock 2 SCPH 110. Первый представлял собой видоизмененную стандартную модель, хотя основные изменения были чисто косметическими. Контроллер сменил цвет с серого на чисто белый. Кнопки управления и аналоговые стики также поменяли раскраску с черного на голубовато-серый. Изменилась и главная надпись. Вместо PlayStation в центре геймпада можно было увидеть название новой приставки – PS1. Изменениям подвергся и разъем подключения, получив более округлые формы в традициях новой приставки. Некоторые изменения коснулись и внутренней начинки, но по большей части она осталась точно такой же, как была в оригинальном DualShock. Важным изменением подвергся и DualShock 2. В отличие от младшего брата, ему придали полностью черную окраску, на фоне которой даже кнопки управления стали казаться бледными. На лицевой панели оставил логотип PlayStation, зато на торце геймпада теперь синим по черному красовалась надпись DualShock 2. Но самым важным изменением подверглась внутренняя начинка. Теперь все кнопки управления стали полностью аналоговыми и могли определять силу нажатия. Правда, использовали эту функцию далеко не все игры. Я так в прошлом даже не заметил разницы. В остальном DualShock 2 ничем не отличался от первого. Можно без проблем использовать его на оригинальной консоли, как в общем-то и наоборот. Первый DualShock без проблем подходил ко второй PlayStation, в которой был встроен чип от PlayStation 1, что позволяло без проблем эмулировать игры и использовать карты памяти. Консоли были абсолютно взаимозаменяемы. К седьмому поколению консолей Sony решили кардинально изменить подход к своему геймпаду, представив публике в 2005 году странный на вид контроллер под названием Boomerang, внешний вид которого полностью соответствовал названию. Длинный изогнутый булик серебряного цвета со стандартными органами управления. Внешний вид устройства поднял бурю негодования общественности, ввиду чего Sony были вынуждены срочно менять концепт. Но времени было мало. Microsoft уже начали продажу своего нового Xbox 360, а у Sony только-только была готова PlayStation 3. Пришлось срочно что-то делать с геймпадом. Решение было простым – оставить всеми любимый DualShock 2, доработав его под новую платформу. Таким образом, PlayStation 3 весной 2006 года была укомплектована контроллером, неожиданно получившим новое название – Six-Axis. Причиной всему стала неожиданная размолвка между Sony и фирмой, производившей вибромоторы для DualShock, в результате чего Sony были вынуждены оставить контроллер без знаменитой функции вибрации. А раз ее нет, то и смысла в старом названии быть не может. Потеряв функцию вибрации, новый контроллер приобрел шестиосевой гироскоп, позволявший еще глубже взаимодействовать с некоторыми играми, где эта функция была внедрена разработчиками. Геймпад можно было наклонять, крутить и даже трясти, совершая то или иное действие в игре. Внешние данные также претерпели сильные изменения. Навсегда исчезла кнопка включения аналогового режима, теперь контроллер задействовался всегда в полную силу. На ее место была добавлена клавиша с логотипом PlayStation, благодаря которой игрок в любой момент мог выйти в меню консоли. Освободили от корпуса два нижних шифта R2 и L2, превратив их в полноценные аналоговые курки. Основная же функция геймпада стала его полная автономность. Внутри был встроен аккумулятор и Bluetooth модуль для передачи данных на консоль. Для подзарядки на торце разместили разъем microUSB,
и 4 светодиодных индикатора, по которым можно было видеть, какой порядковый номер имеет контроллер. Однако Sixaxis просуществовал недолго, уже через год Sony наладили отношения с производителями вибромоторов, и свет наконец-то увидел долгожданный DualShock 3 CE, CH, Z, C2, E. Последняя буква соответствовала региону геймпада. Для Европы это была буква I. Никаких кардинальных изменений контроллер не претерпел, однако на торце теперь с синей краской написали уже сдвоенные названия. В дальнейшем у контроллера было множество ревизий, но касались они только небольших изменений во внутренней начинке. Отдельно для взаимодействия с игровым пространством компания Sony выпустила в 2010 году PlayStation Move, контроллер, позволявший уже играть не только сидя, но и в движении, от которых в игре теперь зависело многое. Для точного считывания данных геймпада в пространстве необходимо было докупить дополнительную камеру, однако это того стоило. PlayStation Move ближе всего позволял почувствовать себя в игре. Очередная смена к поколению консолей принесла в игровой мир и новое поколение манипуляторов. Помня неудачную попытку и представить общественности бублик, Sony решили серьезно подойти к созданию DualShock 4, и у них действительно получилось. Новая консоль вышла с совершенно новым революционным геймпадом, который многие назвали самым лучшим в истории. Кардинальным изменениям в новых контроллерах подверглось все, как внутренняя начинка, так и внешний вид. Первое, что стоит отметить – эргономичность. DualShock 4 значительно удобно лежит в руке, нежели свои собратья. Габариты устройства стали больше, удлинились ручки. Теперь мизинец не висит в воздухе, как в прошлых геймпадах, а цепко касается корпуса. Сам же корпус приобрел более округлые удобные формы. Подушечки аналоговых стиков стали вогнутыми внутрь, как некогда у Dual аналога. На переднем торце появился разъем 3,5 джек и порт расширения. Кардинально изменилась передняя панель. Вместо кнопок Start и Select здесь можно увидеть клавиши Share и Option, сменившие свое положение, освободив пространство для огромной тач-панели, которая также выполняет функцию еще одной кнопки. Также здесь можно видеть динамик для озвучивания некоторых голосовых функций в игре. Изменилась и форма шифтов. На переднем торце появилась светящаяся панель, цвет которой определяет то или иное действие. Внутри у геймпада расположился акселерометр, гироскоп, Bluetooth модуль, динамик и привычный всем вибромотор. На данный момент существует две ревизии DualShock 4 CUH-ZC-T1E и CUH-ZC-T2E. Первая выпускалась с FAT-версией консоли. Модель запомнилась прежде всего своими проблемными стиками, которые постоянно протирались и рвались. В следующей версии, вышедшей вместе с PlayStation 4 Slim и PlayStation 4 Pro, эта проблема была сведена к минимуму. Материал стиков стал лучше, на тач-панели появилась прорезь для светового индикатора. Пластик кнопок стал немного светлее, а глянцевые площадки под кнопками были заменены на матовые. В конце этого видео мне хотелось бы коснуться и новинок в классе геймпадов для PlayStation 4, двух новых суперконтроллеров Raiju от фирмы Razer и Revolution от фирмы Necon. Оба устройства имеют невероятно широкий функционал и программные возможности, созданные максимально облегчить управление и позволить игроку наиболее полно контролировать игровой процесс. Однако для большинства игроков они не имеют практически необходимости. Основное направление геймпадов – киберспорт, FPS-шутеры и MMORPG, где необходима быстрая реакция и четкие действия. Программируемые клавиши, мгновенный отклик, удобное расположение основных и дополнительных органов управления позволили получить максимальный результат от игры. По словам многих киберспортсменов, управлять игрой при помощи такого устройства даже удобнее, чем стандартной клавиатурой и мышью. На этом все. Если понравился мой рассказ, ставим лайк, подписываемся на канал. В дальнейшем будет еще много видео и не только по ретро-тематике. Всем пока!